аромат жаночий, слівні жіночої назви, горінь. Горінь – це червоні нитки, якими, звичайно, вишивали дівчата взури. Протягуємо вишивати, протягуємо жіночі рамёстки, жіночі співи. Ласка, гурт, корень. І так само вношу пару слов про ваші випадки. Коли виникла така ідея, виникла на крышу правляча на відкритті вистави дівчаткової, лейтенанткової. Ми так само так відкрили диалог, поглядели. І до свого сорому, напевно, довідалися раптом, що Богданович вельми трапно і вельми пригоже описує нашу з вами родину. Чим не так от нетривіально, не то, що ось така от судовна земля, і тут і був зовсім трошки. І поспів за цей час настолько просякнуться белорусским фольклором, что для меня было огромным открытием, что, ну, напевно, не сказать, что большасць вершаў, але шмат вершаў, которые вельми файна кладуцца на фольклорные мотивы. Мне такое было нават адчуванне, что можна устраивать сярод фольклорных гуртов ведаць віктарыну, гадай, на які мотыў пакладзецца гэты верш. Потому что зараз дзяўчаты распевали уже 2 песни, нечаканные регионы, бо фольклористы мерились на первые регионы. Мы бачили крышку іншие. Зараз можна тепер розгадувати, на які мотиви у нас попадалися. Колядные. Першая, напевно, поскольку это такая зусім колядная, уже хутка коляды. Першая, значит, беседа. А наступная песня, где якраз тая, которую мы, напевно, поспробовали воспеть першую, она трішки випадає з веселого колядного строя. И все мы ведаем, что Богданович именно так часто в своих вершах вспоминал, он ведал свой рост, будучи ведал, что не шмат часу отпущено. И, напевно, это, напевно, ему подарунок от нашего сердца до его. Это довольно, как провести последний верш. Серця не є, серця кроється, я волю. Серця не є, ой, пайду я стісна, кати, то є полі.
чистым полем ветер веет, полевает. Чистым полем ты покинь меня, да моя не моя. Покинь меня, я тады у песни звонкой соловьиной, песни звонкой, вылил тугой на ветер вольный кинул. И развеял бы я ее по раздолье, по раздолье. Ко мне убачить мне некоре Жоня доли, не некоре. А теперь еще одна сумная песня. Останется не только веселая. Ой, у меня стежку, стежку, рано раненькой не званы гудять, не званы гудять, нами ночевать, рано раненькой нами ночевать. Что значит Соня, я кострайца, рано раненькой, я кострайца. Ой, зелененький, мой даенечку, ой, рано раненькой, ой, даенечку. Коля белого, ой, да каменю, рано раненькой, ой, да каменю. На темным легком лишь проснется-ю, ой, рано раненькой, лишь проснется-ю. Голова ягодой пробитая, рано раненькой, дай пробитая. Ой, уся кривёй, дай залетая, рано раненькой, дай залетая. Дай со солнышком подаем шуметь, рано раненькой, подаем шуметь. Не давайся ты за конецами, рано раненькой, за конецами. А я ще более молодецами, рано раненькой, молодецами. Теперь две песенки жар, вы очень будете вас слушать. Вся в сльозах дівчина, яйця дитина, порожньою подрасою зіркаті шепшина, порожньою подрасою зіркаті шепшина, вітер повіває, її розострахай. Ой, напевно, ти дівчина, як на сльози має, ой, напевно, є дівчина, як на сльози має, отгадайте ж люди, хто страхати буде, є чому я на
самая веселая со всех слов. Кому не Ой, пошла Солескер-Кося на кермаш, поглядите, селязенька, унямаш, оборонному сова. Солескер-Косенька вдова, продала я на коня, уторовала селязня. Селязенька, чубатенька, молодого суховатенького. Покупевши селязня, мела хлопоту что-дня. Селязенька умывается, на волка озирается, озирается на волечку. Не бачит твою водочку, селязенька и вашечка, он целуется с Наташечкой.